И я хочу сказать о том, что нас уже 100 товарищи. Вы просто лучшие. Лучшие. Короче, чуваки, всем привет! На ваших экранах вы можете увидеть новый компьютерный корпус от GameMax M60 в белой расцветке. Сверху у него расположен один USB 3.0 и также два USB 2.0. И если вам понравился этот корпус, то вы можете посмотреть полный обзор на моем канале, либо перейдя по ссылке, либо просто нажав на мой профиль. Внутри помещаются материнские платы размера Mini ITX, Micro ATX, а также видеокарты до 3 кулеров. С обратной его стороны огромное пространство для кабель менеджмента, а также салазки под жесткие диски. И если вам понравилось это видео, то можете подписаться, поставить лайк. Всем удачи, ребят, всем пока!